Начинаем нашу работу. Спасибо всем, что вы к нам пришли на наш стол. Мы подчеркнем для тех, кто может быть еще не очень хорошо нас знает, хотя так очень мало в нашем городе. Мы комитет Украины, общественная всеукраинская общественная организация, которая действует с 1994 -го года, уже больше 20 лет. Наш главный принцип вне партийность. мы не поддерживаем ни одну из политических партий, мы работаем со всеми депутатами, со всеми фракциями, главная наша цель сделать так, чтобы депутаты более эффективно работали с избирателями, вот это наша самая главная задача, чтобы избиратели получали большую информацию о работе депутатов, чтобы избиратели знали, что делают депутаты, чтобы депутаты были ответственны, когда они обещают какие-то обещания, чтобы они выполняли данные обещания. Поэтому мы уже около 20 лет проводим мониторинг, как проводятся выборы, как работают депутаты с избирателями, как работают депутаты на сессиях своих местных советов. И сегодня мы вас всех пригласили, представителей фракций городского, областного совета, активных депутатов, представителей общественности и средств массовой информации, чтобы во-первых, представить главные результаты мониторинга работы депутатов этого созыва, 9 месяцев работы наших депутатов, рассказать о тех проблемах, которые мы выявили и обсудить эти проблемы с вами чтобы э, данные проблемы были решены, чтобы избиратели получали более качественную информацию, а депутаты э, работали э, более целенаправленно э, для решения наших э, проблем. Э, мы рады, что пришли представители почти всех, кого мы, кого мы пригласили. Я думаю, те, кто не, не, не подошел, либо позже придут, либо... Ну, они, значит, были э, э, неправы, и, и им же будет э, хуже на самом деле. Значит, работа таким образом мы мы построим таким образом да, нашу работу. Во-первых, Александр Петрович расскажет <соц> о результатах работы мониторинга, нашей мониторинговой группы, <соц первое. О тех проблемах и предложениях, которые мы хотим внести. Далее мы хотели послушать представителей городского и областного совета. Во-первых, Елена Борисовна, спасибо, что вы пришли. Мы хотели, чтобы вы рассказали о тех проблемах, которые возникают среди депутатов. И как вы видите, как Также представители фракций областного совета выступили. Ну и все желающие чтобы выступили и рассказали о том, как они считают улучшать работу наших работал с избирателями и работу в, в местных советах. Ну, что, переходим к нашей, к нашей работе. Значит, регламент такой. 15 минут Александр Дмитриевич, максимум 15 минут. И выступление до 5 минут, реплики до, до, 3 минут. Кто хочет говорить, поднимает руку. Я вижу, всем буду давать слово. Виталий Владимирович, присаживайтесь по Есть еще вот одно место. Ну что ж, да, хорошо. То, что, Переходим да. к нашей работе. Да. Да, для того, чтобы время экономить, да, я вкратце остановлюсь, да. скажем так, на тех позитивных моментах, которые мы увидели за 9 месяцев работы в данной аденции совета на проблемах, которые мы увидели, и предложениях. Наше предложение, возможно, опытным коллегам депутатам, они, если окажутся не очень серьезными, но мы готовы обсуждать и отставить. Значит, предложение, как нам эти недостатки устранять и заработать депутатов. Ну, позитивные моменты. Первое. По нашим оценкам, значит, в этой каденции, если брать в первую очередь городской Россий областной совет, существенно повысилось дисциплина депутатов. Депутаты стали Меньше пропускать заседания mm -hmm. на и постоянных комиссий. К примеру, по областному совету, у нас только единственный в областном совете депутат, <сосвят> который пропустил более половины заседаний Альберт Черепаха в городском... Самозвязи. А? Самозвязи. Ну, и в прошлом созыве, кстати, Это он трех. был... В прошлом созыве, я не знаю причину, мы не поднимаем, мы понимаем, значит, что есть этот момент... В этой в этой вот. Просто кстати, он тоже страдал тем, что расстояние. Понимаете? Но, да, мы не даем сейчас оценки, мы говорим один только пример. А почему мы концентрируемся именно на более чем 50 заседаниях? Потому что вы все прекрасно знаете, что пропуск депутатов более 50% заседаний пленарных, либо постоянных комиссий, это основание для досрочного прекращения полномочий. По комиссии, тут есть несколько у нас на слайде, так да, да, демонстрируется, но есть несколько депутатов, которые пропустили больше половины уже заседаний комиссии, но хотел бы остановиться только лишь в том совете есть такой депутат в антикоррупционной комиссии Денис Берник, да, у него больше 50. Почему именно на нем мы обращаем внимание? Он является секретарем комиссии, то есть человек, который за свои долг, по своей должности отвечает за процесс, за протокол. Поэтому у нас дальше будет предложение по данному поводу. Дальше, второй, второй, позитивный момент, кроме дисциплины, существенно выросла группа, так скажем, активных депутатов. То есть это те депутаты, которые выступают на заседаниях на комиссиях значит, вносят предложения, делают реплики, задают вопросы. Количество таких депутатов существенно выросло. Мы это тоже расцениваем как позитивный момент в работе. Следующий позитивный момент. Местные СМИ стали больше в этом созыве писать о депутатах и именно о депутатской работе. Причем не только количественно улучшилась ситуация, но и качественно тональность стала более позитивной по освещению этой деятельности. Особенно мы хотели бы выделить именно областной совет. Здесь мы видим, скажем так, существенное улучшение работы пресс службы областного совета, которая может быть, в невыгодной здесь ситуации городской совет, потому что ну, в сравнении с предыдущей коденсимо совета, оно ну, просто незавидно, поэтому он живут сразу качество работы. Но, тем не менее, о депутатах пишут намного больше. Именно стали большее внимание СМИ уделять контенту работы. Не скандалам, не каким-то околополитическим темам, а именно тем вопросам, которые рассматриваются на связи. Значит. Теперь вкратце немного о проблемах, выявленных проблемах в работе депутата. Первая проблема, которая как бы, мы считаем она техническая, ее можно совместными усилиями общественности и депутатского корпуса решить, это недостаток информации о депутатах. Значит, на официальных сайтах, у каждого совета есть официальный сайт, на каждом сайте есть... Определенный набор сведений о депутатах, эти наборы сведений разнятся, однако мы считаем, что на каждом сайте есть информация, которую стоило разместить. А следующая проблема это политическая проблема. Ну, скажем так, на выборах, которые у нас осенью местные состоялись, победили, прошли советы в основном депутаты, которые представляют демократические партии, которые в Киеве сформировали в 2014 году парламентскую демократическую коалицию. К сожалению, сегодня ни в одном совете в области вообще такой демократической коалиции нет. Из-за этого мы видим постоянные, скажем так, какие-то проблемы. В городском совете мы видим со стороны только лишь ситуативные договоренности, в результате на сегодняшний день мэр не имеет ни одного зама, да? нет последствий. В областном совете сформировали, по нашему мнению, не совсем такую естественную коалицию, причем неформальную, из представителей демократических партий и партий предыдущей власти. И таким образом заложено две проблемы. Первая проблема. Если нет политического единства в разрядах, сложно реализовать реформу, как мы все прекрасно понимаем. И второе, в такой, в такой ситуации, в такой области, возможны сильные политические кризисы. Мы об этом месяц назад говорили. Сегодня на Верховном совете мы увидели ряд политическую, ну, назовем это, не, может еще не кризис, да, серьезным политическим осложнением. Можно сказать, что мы его вот спрогнозировали предвидели по нашим выводам еще месяц назад. Значит, дальше, если мы говорим о недостатках в работе, независимо от, ну, несмотря на то, что депутаты стали более активными, однако остается большая группа депутатов, как так и городских, в области это больше 20 человек, в городе это 9 человек, которые по нашим оценкам, мы анализировали протоколы комиссии сессии людей, которые ни разу не отметились на пленарных заседаниях. То есть позитив в том, что количество депутатов активных увеличилось, все-таки при этом негативная остается составляющая, много пассивных депутатов. Дело в том, что активность, которую мы отмечаем, она не всегда Следующая проблема может влиять на содержание работы совета, на качественную составляющую. имею в виду на то, что принимает совет, на то, как он выполняет свои обязанности органов местного самоуправления. И это тоже опять касается в основном областного совета. Проблема с нашей точки зрения какая? По фактам. За 9 месяцев 5 данных заседаний. Это, насколько я помню, антирекорд для вообще областных средств. За это время принято всего две целевые программы, причем целая группа программ снята вообще с финансирования. А для нас, вот как экспертов, целевая программа это ключевой стратегический документ, это инструмент, через который депутаты реализуют свою политику. Поэтому это для нас такой количественный показатель. При этом уйму времени депутаты областного совета тратят на принятие с нашей точки зрения часто холостую рабочих бесполезных зверных до разных органов центральной власти, до Верховной Рады, до Кабинета Министров. По а самым, понятно, важным вопросом жизни региона, да, но эти звернения, как правило, остаются, ну, формально отвечают на них, да, и часто, да, там, к сожалению, в данный момент этот вопрос решить не Например, вернуть режим льготного налогообложения для сельхозпроизводителей. Да, на на предыдущей сессии вопросы значит, рассматривали обратиться к Верховному Совету, повысить закупочные цены на молоко, принять такой закон. То есть вопросы, которые как бы, ну, не решает областной совет, но тратит очередь. По нашим оценкам значит, принято более 40 таких документов. В то время как принято только две целевые программы, а эти звернования в чем-то имитируют программу. Поэтому мы считаем, что такая активность вот именно по обращениям связана с попыткой части скажем, депутатов имитировать свою работу, показывать активность или и также ну, значит, активность выполнения любых программ, которые, к сожалению, программы не выполняются. На сегодняшний день мы это констатируем, констатируем как факт. По поводу значит, предвыборных программ, закон о, выборах, закон о выборах, скажем так, разрешает, я сформулирую так, закон о местных выборах разрешает депутатам, вернее кандидатам, да, разрешает не подавать в территориальные избирательные комиссии при регистрации избирать предвыборную кампанию. Перед, я извиняюсь, передвиборною программой. То есть это абсолютно не значит, что ее не должно быть и что она не должна быть значит, Да? Потому что в том же законе о статусе депутатов четко сказано. Депутаты зобов'язаны виконувати свою программу. И э, следующее невиконання ну, передвижных ключових положений передвиборної програми. где от нее есть для дострокового откликания То есть программа должна быть, мы надеемся, что мы считаем, что это ключевой документ. Выполнение предвыборной программы это одна из ключевых обязанностей, четко предусмотренная законом. И очень верим в то, что в ближайшее время на сайте всех советов появятся предвыборные программы остальных партий, которые пошли в совету. Ну, если говорить по программам о позитиве, есть с нашей точки зрения одно выполненное выборное обещание. Это городская самопомощь. У них четко, да, значит, нам понятно, да, обещание значит, навести порядок, сделать прозрачным распределение средств бюджета, херсонского бюджета. И значит, Дмитриев лидер фракции, в принципе, основной разработчик автор проекта положения про систему подбора работников. К сожалению, у нас отмечен нами нашими экспертами один факт, который мы отнесли как голосование фракции вопреки предваренной прахоте. Да, показывает, да, вот Кюсина, значит, ну, возможно, будут какие-то комментарии по этому поводу. Мы говорим формально. Программа Батьковщины был пункт, значит, приятный выделенный Кольским на предпринимателях правоведческих И в то же время мы знаем, на последней сессии, когда рассматривался этот вопрос изменения бюджета партии, фракция Батьковщины не поддержала пункт о изменении бюджета по выделению денег на троллейбус. Это потом, если что, в комментарии. Теперь о тех проблемах я уже сказал, немного хотели бы о наших предложениях. Значит, первое предложение, это все-таки решить вопрос с информированием о депутатах, да, и о информировании избирателя о депутатах, то есть больше информации. Мы предлагаем советам, мы разработали такой же клиент, с рабочим названием «Положение про порядок деятельности деяльности Этим э, документом мы предлагаем унормировать вопросы размещения на официальных сайтах информации о депутатах. Значит, э, мы отвечаем сразу на несколько вопросов по этому документу. Да, э, чему необходимо нормативно-правовое регулирование? Значит, да, я прошу прощения. Значит, что мы предлагаем, да? да. Чему необходимо нормативное правовое регулирование? Мы считаем, что ответственные депутаты, суммение депутаты, ограничены в возможностях информировать избирателей о своей деятельности. Потому что ну, нет некоторых площадок.